Всем привет, ребята! Сегодня на канале новое видео. На днях ехал и при нажатии на педаль тормоза начали доноситься скрипы из левого переднего суппорта. Заехал к мастеру, проконсультировался, что может быть. Сказал, скорее всего, нужно разобрать суппорт, просто его смазать. Решил всю эту работу выложить в интернет на всеобщее обозрение. Вдруг кому пригодится, как разбирать суппорт. И, конечно, после просмотра этого видео поставьте лайк, подписывайтесь на канал. Погода сегодня, на удивление, теплая, плюс 11. Солнышко меняется с тучками. Поэтому я решил не откладывать долгий ящик, начать делать сейчас. Сейчас вот снял колесо. Сейчас начну разбирать суппорт. Разобрал суппорт, снимаю сейчас с рук, потому что со штативом неудобно. Что может тут скрипеть? Во-первых, на внутренней колодке есть вот такие вот, как крепления, которые, держат ее. Могут они скрипеть. Дальше есть направляющие на суппорте. Вот они такие, под шестигранник тут. Вот они могут скрипеть, но это не точно. И еще может скрипеть сам цилиндр, вот этот вот, который выходит оттуда. Сам этот поршень, который выходит из цилиндра. Что мы делаем? Сейчас вот под эту вот резиночку аккуратненько, только самое главное ее не порвать. Под эту резиночку аккуратненько брызгаем ВДшкой по всему периметру, желательно. Так, дальше что делаем? Дальше ВДшкой прочистим, смажем вот эти вот направляющие. Потом вытерем тряпочкой и перед установкой тоненьким слоем литольчика или даже шруса. Шрус у меня есть. Даже шрусом можно легеньким таким слоем помазать. Колодки отличные, внутренние и внешние ходят. Тормозной диск точил недавно. В принципе, еще походит. Думаю, до весны. На весну уже буду заказывать на левую и правую сторону новые тормозные диски. В принципе, сейчас я все это сделаю и тогда покажу вам, что будет дальше. Поговорил с мастером, не знаю почему, но говорит, что на BMW, именно на E60 это довольно-таки распространенное явление, когда начинают скрипеть передние тормозные суппорта. И вот таким путем он избавляется от скрипа. Конечно, можно поехать и заказать новый, базару нет. Но денежный лимит, семейный бюджет ограничен, поэтому пытаемся делать так, как будет максимально, не максимально, а делаем подешевле. Попробуем смазать их и потом проверим результат, что это будет дальше, как оно себя дальше покажет. Не знаю, будет видно или нет, как и что я делаю. Попробую приблизить чуть-чуть. Попробую так. Поднимает резиночку эту аккуратно и туда чуть-чуть ВДшки. Желательно, чтобы было смазано со всех сторон и вот туда даже.
Сначала он мне посоветовал сделать такую процедуру, но он говорит, посмотришь, как будет дальше. Если скрип будет продолжаться, то добро пожаловать в магазин интерзапчасти за новыми суппортами. Если, конечно, у вас была такая же проблема у кого-нибудь, пожалуйста, отпишитесь в комментариях, как вы решали эту проблему, как лечили этот скрип. Комментарии все читаю, на них отвечаю. Чем могу помочь, знаю, что знаю, тем могу помочь, ответить как-то, что-то даже спросить. Вот. Ну, жду ваших комментариев. Ну вот, в принципе, и все. Все собрал, поставил на место, вроде ничего не забыл. Единственное, что, ребята, на что хочу обратить ваше внимание, на направляющих на суппорте стоят вот такие вот колпачки, которые закрывают шестигранник там от грязи. Вот. Старайтесь не потерять и не забыть их поставить, чтобы не было там внутри всякой дорожной пыли, грязи, песка, бяки, ну, в общем, мусора ненужного. Ну вот, в принципе, и все. Собрал. Вот, сейчас буду пробовать. Да, ребят, кстати, перед тем, как трогаться, машину завели, несколько раз нажмите на тормоза, чтобы колодки встали на свое место. Вот, ну, в принципе, все. Всем пока. Кому понравилось это видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всех пока, до новых встреч. Увидимся в следующем видео. Ну, данная процедура мне помогла. Скрип ушел. Теперь можно ездить, наслаждаться.